Ну, касательно, смотри, касательно терактов, типа, как бы ничего пока не, не меняется, потому что как раз после того, что мы тогда обсуждали про теракты, там же какую-то словили девочку 20-летнюю в Киеве, которая хотела теракт совершить. Поэтому это, это первое подтверждение, точнее, это второе подтверждение. Первое подтверждение было, когда минировали эпицентр в Браврах. То есть я понимаю, что они просто действуют по, по плану, Ну, по сути, так. Да? Нам этот план сили показують, они просто по пунктам вот так вот действуют. По сценарію поэтапно. То есть касательно терактов ничего не меняется, все остается так, как и было. То -то, Я, то, ризики так, все, так. все ж таки будуть, і ці теракты все ж таки намагатимуться вони втілити в життя. Ну да, так. Да. Какие-то новости будут снова с Запорожской области касательно атомной станции. Вот тут Луна падает с магом. Смерть девятка мечей, то есть опять будет какая-то ситуация связанная с атомной станцией, опять чем-то запугивать начнут. То есть это еще не та ситуация, которая нам падала на весну, да, что может быть там что-то такое критическое, но какие-то новости уже будут про атомную станцию, то есть начнутся запугивания, запугивания снова. Потом, я думаю, в феврале он снова орешником махать будет своим, мы это уже проговаривали, это Днепропетровская область должна быть, то есть Киев, Киевская и Днепропетровская, вот туда показывала. Потом пятерка мечей, шестерка мечей. Э, то есть я думаю, что тут про какие-то походы. Пятерка мечей чаще про про кордони территории, то есть тасумщина может быть и так далее. Это какие-то походы. Посмотрим, сейчас. Ну это дРГшники, мне кажется. Ну, короче, знаешь, как не ДРГшники, я думаю, что. Тут десятка кубков с пятерка мечей. Мне кажется, что. Будут новости просто про то, что они скапливают войска. Это шумская mm -hmm. или Черниговская область, и паника начнется снова, что вот, типа, как-то вот войска скапливаются еще. Что это? И что еще может быть? Смотри, пятерка мечей, десятка кубков. Все-таки десятка кубков, я, это карта семьи. И десятка кубков падает не на россияне, да, она больше всегда падает на нас, на украинцев. То есть, либо в первом варианте... Э это просто, я спросила, что Россия планирует по поводу Украины, да, не, по, не Украина по а поводу России, но мы же можем это и их глазами и своими глазами, правильно? К чему я веду? Десятка кубков, это может быть либо скопление просто огромное количество народа, вот, да, типа новости, на Сумщине скопление войска россияне, все думают, все, они пойдут, сто процентов. Второй вариант, я к нему больше склоняюсь. Десятка кубков, это карта семьи, десятка кубков всегда падает у меня на Украину, то есть, типа, это наш народ я понимаю, что могут быть какие-то движения по Курской области. То есть снова начаться по Курской... Пятерка мечей, Курская область, прокордонная территория, вот как раз. То есть какие-то движения снова пойдут там. Или продвигаться мы будем, или что-то типа того, потому что карта колес... колесницы вот падает. Причем это будет неожиданно. Верховная жрица, то есть какая-то прям, ну как-то вот тайна. То есть мы не будем об этом знать, а потом бац, и мы уже возле станции стоим и станцию оккупируем. Ну, типа образно говоря, да? Вот так вот. То есть это февраль, все. Ну, я Февраль, начало марта. Ну, какие-то должны быть сюрпризы у них в Крыму. У России. Я не даже не хочу в этом даже копаться. Касательно обстрела в России. Сегодня там что-то горело, да, у них? кто то попали так, еще? Так, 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 вдали, вдали так. дали, дали уже влучание так. Так, ну что здесь может быть сейчас? Ну да, это смотри, это какие-то военные объекты. Десятка мечей, десятка пентаклей, рафант. военная базы, военные объекты, важно, разрушение. То есть мы их, им нормально, это юг. Да, вот тут скупка падает. Сейчас нормально разрушим. Я думаю, что будут какие-то новости. Я спрашиваю, что за город. Опять тут падает море, там, где есть. Что сразу у меня в голову Мариуполь идет. Не слышали про Мариуполь давно уже. Я думаю, что услышим. Okay. То есть будет какой-то обстрел карта дьявола, какого-то стратегического объекта нами в Мариуполе, посмотришь. Ну, февраль, март, давай так. Потому что ты знаешь, что не люблю временные рамки эти ставить. Ну, растянуть. Ну, короче, да, четко, вот я думаю, что Мариуполь, потому что первое, что пришло мне по яснознанию. Территория морская. Я спрашиваю, типа, это чья территория? Показывают карту императрицы, это карта нашей земли. То есть оккупированная территория какая-то с морем. Будет разрушение чего-то. Куда-то прилетит сильно очень. Вот. Соответственно, что еще? Фортуна, колесо фортуны, да. Они же там строили железную дорогу. Помнится а -а -а. мне. Может быть, вполне вот она, колесо фортуны. Мы когда-то предсказывали по железную дрову, я помню, она там оттянулась, все, не знаю, были попытки или нет, там как бы не все в новостях показывают. Но я думаю, что вот оно может быть. Там Мариуполь. День влюбленных, вот карта влюбленных падает, могут обстрелы быть на 14 февраля, видишь, все, здесь. Ну, тобі, вкратце. Uh, також лютий місяць той місяць, який суттєво вплинув на кожного українця, місяць, в якому буде річниця вже на жаль, третя після повномасштабної війни. Uh, mm. uh, що ворог готує до цієї дати? Яка дата? Яке число? 24-те, Двадцять четверте. Ні, Ні, Це очень рано, що тока що нітка? Третій число тільки сьогодні. Так, так. Это очень рано. такое. Ближе до пока. того часа, да, будем идти ну, да. на том что За неделю -то -то, 5, да. 5, а 20... И то, 6, 4, такие даты, минус, мы... такие нужно угу. смотреть вообще за день, вот за день прям, ну потому что они меняют постоянно планы свои. Uh -huh. Не, нам показывают какие-то роковые события, да, но все равно, они же знают, что все смотрят, они же тоже видят, что прогнозы как бы выходят у нас. Uh -huh. Они же понимают, что, допустим, uh -huh. выходит прогноз, типа все это смотрит СБУ и какие-то там решения принимает действия действии. Може, тако так, бучку так, мені зіля тягуватися будемо, будемо та будемо здивитися за декілька днів, бо важливо подивитися хоча б декілька днів до і після. Бо розуміємо, що за не неделю. часто 24-го, да можуть там 22-го, 23-го вже розпочати. Свої дії добре, тоді це пізніше подивимось. Зараз ем, стало відомо про те, що е, Трамп власне заявив про те, що веде дуже серйозні обговорення з РФ про війну в Україні. Що це за обговорення? Про які умови йде зараз, взагалі мова, і взагалі ну, на якому зараз етапі їх спілкування, Я коли то вийшла з прогнозом типу, на своєму каналі. це було недавно, неділю назад. Говорю, что по картам падает, Трамп должен Путина будет, ну, типа, не уговаривать, будет разговор про то, что Путин, типа, сделал жест доброй воли, они так называют это, и отступил, типа, с Херсонской территории, я так понимаю. Ну, там ЮГ показывала просто, я, я делаю ставки на Херсонскую, потому что уже была такая ситуация когда ты помнишь? Mm -hmm. Вот, Запорожскую они не смогут отдать, потому что там станция. Вот, по событийке, то, что мне показывали силы, Запорожская пока... Там по-другому. Ну, ты же понимаешь, там еще вопросы есть станции на весну. Так. Это тоже будет пересматривать нужно. Вот. Для них это манипуляция большая, поэтому они вряд ли ее потеряют. Касательно Херсонской области, ну э, показывали, что Трамп будет с Путиным переговариваться насчет этого. Мы не загадывали, какая это будет дата, но показывала типа ближайшее время. То есть там событийка, если событий если по картам событийка уже падает, значит, скорее всего, в ближайшее время приближенное. Вот. Потом, короче, Трамп с Путиным там телефонный разговор проводил какой-то, никто не понимал, какая причина, какая тема. Типа я тоже открыла, там тоже мне выпало что-то за юг. Я говорю, а, походу это было то, то, о чем мы разговаривали. Скорее всего, Трамп с Путиным говорю, говорил про то, чтобы они типа жест доброй воли этот сделали свой и отошли, ну, с Херсонской области. Карты подтвердили это, что игральная, что Таро. Поэтому я думаю, что все-таки это вот один из первых пунктов, о чем они разговаривают сейчас. Я, прям, я знаю, я чувствую. Ну, карта вот у Шельника только что вот так вот вылечила. Там на еще... территории. То есть я снова говорю об этом. Разговаривают повторяю. Трамп с Путиным. Ну, касается санкций, смотри, что там какие-то разговоры есть касательно санкций, касательно оружия, э -э пока разговоры пустые. То есть по карте шута все, о чем они переговариваются, разговаривают, все это пустое. То есть пока ничего здесь такого нет конкретного. Но первое, это оккупированная территория, да, отшельник нам выпал перед этим. Потом санкции, опять-таки, смотри, касательно юга, вот снова солнце падает. И рыцарь Пентакли. То есть я все равно считаю, что будет какой-то разговор. Вот повторюсь прям десятый раз – он будет а, с ним разговаривать про то, чтобы вернуть домой Херсонскую область. Это будет точно. Касательно а обстрела, что готова типа. на это россия піти? Пока пустые разговоры, карта шута падает, я же тебе говорю. Ну да, вот касательно. Опять, видишь, наступление по югу еще. Видишь, здесь колесница, тут скупка вот падает. То есть пока все касается юга, все вокруг юга вот так вот крутится. Но пока все это пустое. То есть то пока бессмысленно смотреть карта Фрутайта. Ну, Зараз активно з кабінету США такі заяви чуємо про те, що Україні й Росії доведеться йти на поступки, і що вже нібито Зеленський починає підготовлювати цю почву і казати про те, що дійсно нам доведеться піти. Я готовий вже на це, і мова йде саме за територіальні поступки. Чи дійсно на сьогоднішній день вже готові тимчасово? Поступитися якимось каким-то территориям для того, чтобы остановить військові. Зеленский открыто это сказал, прям есть интервью его. А не тут сейчас больше заява от э, людей з кабинета США, которые, нібито кажуть, що что в разговоре Зеленский уже говорить. Я готов на это идти. Я типа это как желтая пресса работает, типа я в принципе не верю в их заявы. Но все пока Зеленский сам не выйдет и не скажет, типа в это не поверю. Это первое, второе. Я думаю, что если будет такая речь даже от него, я думаю, это будет касаться Донецкой, Луганской области. Вот я уверена в этом. Смотри, Донецкую, Луганскую область нам будет очень тяжело вернуть. Мы не сможем ее сейчас вернуть. Это знают все. То, о чем я кричала, бегала с самого начала войны. То есть никто ее... Ну, то есть это бесполезно и бессмысленно. Вот поэтому, если какие-то условия будут, это будет касаться Донецкой, Луганской области. Но просто, чтобы все понимали, что мы вернемся за этой территории все равно. Как бы ни было. Чтобы Зеленский не сказал с какой-то стороны я понимаю, включая свой мозг, что это правильно так сделать. То есть нам действительно, видишь, везде падает карта юга. То есть карты уже не показывают даже Донецкую область, Луганской. Ну, то есть почему? Потому что ты же понимаешь, что территорию вернуть как бы это одно. Во-первых, у них там действительно, ну, все на мази. Давай по-честному, да? У нас там много Итак. хуже дела, чем у них. Это, ну, это, это с самого начала войны надо было. Просто я не понимаю, почему все говорили о том, что все хорошо. Зачем? Если можно было сказать, как есть. Что практикам вам минус огромный, кстати, те, кто говорил, что все замечательно будет. Вот, вот минус огромный вам. Не нужно врать. Нужно честно говорить, как есть. Э, вот. Я о чем говорю? О том, что карты уже даже не показывают за территорию, потому что первая проблема, ну территорию вернуть окей. Вторая проблема, люди, которые там костями, мозгами уже просто промытые, прошитые под Путина. Ты ничего с ними не сделаешь. Прикинь, сколько там будет терактов, сколько там всего может происходить. То есть нам пока что, вот сейчас, вот честно, вот пока лучше оставить все вот так вот, как есть там. Единственная проблема, вот единственная проблема, которая, и вот единственное то, что плохо, то, что там погибло столько людей. Так. Понимаешь? Но чтобы больше не погибло столько людей там, нужно временно немножечко затормозить там. Мы ее заберем все равно, это будет позже. Но это будет не сейчас. Ну вот хоть усрись, не будет этого сейчас, понимаешь? Не будет этого сейчас. Нам сейчас нужно сделать ставки на юг. То есть я в принципе сколько карты смотрела и до нового года и после нового года и сейчас. Одно і те же. Навіть Трамп з Путіним карта сонця, про юг. Всім, що юг. Тобто, вероятно, юг є, починає з Херсонської області, поки Криму вже не беремо зараз. Там ще дуже пройшов, але копаться просто в этом і не копалось. Якось обов'язково подивимось, але зараз е, теж питання, які стосуються допомоги США, дуже багато зараз таких. Ризиків того, що в США відмінить взагалі нам допомогу і таким чином матиме суттєвий вплив і може шантажувати нас іти на певні поступки. Я думаю, тут діло... ну, Допомога смотри. Я думаю, что будет временно, во-первых, отмена допомоги, да, это первое, второе. Ну пока показывает, да, пятёрка пентаклей пока падает. То есть пока типа такое. Ну він підермазило там на скільки днів, на наскільки? На ну він там на 90, але всі казали про те, що Україні це не стосується, в Україні допомога буде все ж Супра, я думаю, все равно там тижком-нижком якось воно буде йти. Просто это все дело с собой специально для того, чтобы Россия как бы не знала про как раньше ходили с рупором. Рассказывали, сколько при пришло того, сколько пришло того. Они бы еще точки показали, через что это шло. Вот так показывали тоже в телеграм-каналах. Через что идет, куда, через Нажать, какой да. короче это То же самое, как с контрнаступлением было изначально. Кричали, трубили просто во все дудки, какие только можно. Что контрнаступление, мы победим, выиграем, все. И в конечном итоге... Вот то запомните, если у вас есть какие-то планы... Никогда не нужно заранее не говорить кому-то. Сделали сначала, потом похвастались успехом. Потому что как только ты начинаешь говорить, хочешь, не хочешь, тебя сглазят. Все равно. Вот все равно будет все по-другому, блин. Какой бы человек сильный бы не был. Это работает вот так. У всех причем. Поэтому никогда не хвастайтесь заранее. Я, я думаю, сейчас мы поумнели, помудрели. Это правда, я же прям чувствую: мы очень мало говорим про наступление, про контрнаступление. То есть, у нас дозирована да, информация дает. Это очень правильно. Так и должно было изначально быть. Вот. Поэтому я считаю, что все это временно, во-первых, во-вторых, все-таки помощь идет. Да, она, пускай она будет не такое количество, как мы рассчитываем, да, снова. Но она будет все равно идти. Вот. Но я думаю, что Трамп. То есть как мы, мы об этом говорили еще, когда он был на посту президента. Он должен выполнить какую-то тему, связанную с землей. Это касается, касательно да. оккупированных территорий. Еще раз говорю, то есть Трамп нам не... То есть каждый человек приходит да, во время войны для чего-то. Сырский там для одного. Мы тоже обсуждали когда-то какие-то uh -huh. контрнаступления. Наступление. Курская область началась. Да? Трамп пришел для чего-то второго. То есть нам нужно всегда под одно и то же. Карта императрицы, земля. Он решит какой-то вопрос, связанный с землей. То, там, хто, то, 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 то. то есть, що там хтось щось старіше? То-то, то-то. То есть кожен приходить для чого-то. все. Також знову починає з'являтися інформація про те, що США вимагає виборів президента України. Чи дійсно це так, і чи будуть вони цьогоріч. Ну, я не вижу, що вони прям вимагають чого-то. А касається чого вибори цьогоріч. Я поки теж не вижу особа, що вибори будуть. Поки не вижу этого. На сьогоднішній день, якщо все ж відбудуться вибори, Зеленський планує вдруге балотуватися, тут не показують просто виборів, вділ в том, що угу. не знаю просто, яким же нужно бути дурачком. От яким надо бути дураком, чтобы. в войну баллотироваться на пост президента. Я уже не знаю, кто там как бы это хочет сделать, но Зеленский попал вообще не в то время, как бы не в то место, знаешь, как говорится. Сомневаюсь, а... что выбор будет, не будет выбора. Угу. Парламентские, ну, какие-то может там парламент, да, Верховная Рада, что мы это не смотрим. Мы смотрим касательно президентских. Пока не вижу. Посмотрим, как меняться будет. Люди, які зараз максимально наближені до президента, чи бачиш ти суттєві зміни саме цих людей, перестановки у владі України? Прямо, которые близько, близько, типа Єрмака, наприклад, да? так? Ні. Зокрема, його Нет. теж. знаходяться. Ні, Сирський остається зараз. Буданов, смотри, Буданов, если он захочет уходить, я думаю, что он по собственному желанию уйдет. Но я не вижу пока тоже изменений особо никаких здесь. По а Будану. тоже остается он. Буданов разбирается до ситуации до сих пор, кстати. Когда жену отравили. Восьмерка кубков, десятка мечей, видишь? Питання щодо зрадників, які знаходяться в українському уряді, ми чимало про це говорили, але сьогодні воно є на порядку денному, є певні суттєві кроки щодо вирішення цього питання, чи все ж таки воно поки не на часі? Я думаю, що все це буде постійно вспливати. Вони є завжди і везде зрадники, Тому це все постійно дуже буде. Чи буде повернення блекаутів в найближчій перспективі в Україні? Шут падає, ти бачиш? Ноль. Згадую, де, знову ж таки. В Києві нормально у нас. Где-то там, не знаю, Харківська область, там все, часто. Ну вообще, карта шута падає, типа... падає. Ну, я так розумію, що для Києва падає, тому що я ж з Києва все-таки. Тобто карти, в принципі, розуміють, про що я запитувала. Ніж за те, щоб максимально мені комфортно було. Якщо подивитися, допустим, Харківську область зараз, я думаю, що там, ви розумієте, да. Тобто для прифронтових територій, думаю, да. які угу. близько знаходяться до кордону. Да. А, так, а давай тоді в загальному ми дивилися лютий місяць щодо обстрілів. Він буде все ж таки менше обстрілів буде, ніж, Нет. скажімо, у січні. Ні, не. я коли відкривала повний розклад, типу на, на год. Годовой. Я такой робити, в принципі, не люблю, але я так рідко роблю, я очень коротенький зробила його. Я сиділа детально, типа, я не успіла детально зробити, я короткий робила. Короче, там выпала как раз-таки на февраль карта башни. То есть я так понял, что февраль с обстрелами будет активно.